Просимо до слова Віктор Берестенко, Асоціація міжнародних експедиторів України. Будь ласка. Добрий день. Десять минут, не більше. Надаємо похлопати уйду. Друзья, я бы хотел вернуться к теме нашего форума, потому что тут началась уже политика, частные случаи. Хотел задать депутату или бывшему, или нынешнему, я не знаю, Катеринчуку вопрос. Я думаю, вы поддержите обратиться через камеру, если его не увижу. Кого из помощников Саакашвили отмазал за работу с металлоломом? И второй вопрос, готов ли он отдать жизнь, так как он говорил, что Саакашвили готов отдать, а он готов отдать жизнь за те идеалы, которые он борется или нет. Значит, касательно ситуации с фискальной службой, вернемся в причины и в проявления. Да? Когда говорили, что более-менее начинали работать предыдущие руководители, сказали, что это Ликарчук, сказали Макаренко, пропустили Науменко. Да, действительно, были такие начинания, потом назначили на Сирова и система начала откатываться. Мы с ним встретились в эфире Шустралай в сентябре месяце. Я не совсем согласен с представителями таможни касательно того, что на должности должны назначаться исключительно специалисты. Мы предложили ему площадку, которая была использована в Министерстве обороны. Если вы позволите, волонтерским десантам будет презентация на 2-3 минуты, потом я закончу свое выступление, оно очень краткое и предметное. Можно включить? Сказать, что в результате всего я зарегистрировал такую петицию, которую я бы хотел внести в резолюцию нашего сегодняшнего мероприятия, чтобы вы все поддержали. Любая другая формулировка, которая ведет к тому, что нашего Романа Михайловича нужно отправить в отставку. Значит, друзья, все взятки, которые поступают от таможни, идут от Романа Михайловича Насирова. Кому непонятно, объясните мне. Зачем задавать вопросы? Депутаты задавали вопросы, где Татьяна Остриков. Они каждый день там имеют возможность встречаться. Неужели они не видят? Обращаются субъекты по 724 постанове. По другим случаям коррупции. Вот эта тема орехов, это же с 2000 какого года она у нас у всех на слуху. Макаренко сбили из-за орехов. Где результат? Не, ну друзья, давайте говорить правду, потому что мы только хотим говорить, чтобы кто-то говорил правду. Краткая презентация касательно того, что здесь мои аргументы личные, я зарегистрировал, за мной никого не, никто не стоит, то есть не надо задавать вопросы, ты чей, какой депутат, какая группа, ни в одной полиции не участвует. Прошу всех, кто имеет возможность поддержать данную петицию. Это будет как одной из составляющих в пользу того, что Роману Михайловичу нужно ехать в Лондон и заниматься своим бизнесом, либо в другое место, куда мы сможем его отправить. Не во власть. Добрый день, коллеги. К сожалению, в нашей стране организована только преступная группировка, но почему-то громадские рухи и, собственно, объединение граждан, граждан которых беспокоят или иные проблемы, связанные с коррупцией, организованного формата никогда не приобретают. Собственно, в прошлом месяце собралось более 10 ассоциаций бизнеса для обсуждения проблем таможни. Пригласили нас в Ассоциацию народных волонтеров, поскольку мы имели опыт работы по Министерству обороны. В конце прошлого года министр обороны, заместители министра обороны озвучили, что они готовы взаимодействовать. Точно так же, как господин Насиров, который на встрече с Берестенко озвучил, что он готов взаимодействовать, приходите, будем общаться. Но при этом не выходит на связь, не отвечает. Заместители министра обороны пришли в частности в стены Львовской бизнес-школы и озвучили, что нам нужны люди, которые смогут привлечь правильных кадров, которые смогут развивать бизнес, не бизнес, предприятия, находящиеся под управлением Министерства обороны и в конце концов управлять отдельными функциями Министерства обороны. Люди вроде меня откликнулись. Мы проводили честные конкурсы в Министерстве обороны по отдельным предприятиям. Из львовских предприятий был отель «Власта», там отдельная ситуация. Конкурс проходил чисто, но... Если вы знаете, процедуры по отбору кандидатов на госслужбе очень длинные. Три месяца процедура поиска резюме, проведения конкурса, потом еще два, два месяца происходит процедура принятия на работу и оформления. В общем-то за эти полгода может много пройти и актуальности никакой не будет. Мы показали, что можно это делать быстрее и показали, что можно найти качественных кадров. Я в дальнейшем перейду к презентации. Мы хотели бы данный опыт принести и в ГФС по результатам общения перейду дальше. По результатам встречи ассоциации мы определились, что ассоциации будут представлять кандидатов от бизнеса, которые достойны занять управляющие руководящие позиции в рамках службы ГФС. Это позволит бизнесу быть уверенным в том, что находятся люди, которые будут предотвращать коррупцию, как минимум сигнализировать о том, что она присутствует. В данный момент внутри органов ГФС, нету ни одного человека, который смог бы при, встать и сказать, да, у нас есть, тот, тот ворует. Большое уважение к господину Бекарчуку, потому что он первый, кто начал в, в, всеголосно озвучивать это. Он ходит на встречи, пришел в частности на нашу встречу ассоциации. Э, почему я выступаю? Собственно, сейчас уже прособеседовано 9 людей. Еще трое людей будет прособеседовано в ближайшую неделю. Люди, которых э, я просто беседовал, это представленные ассоциациями кандидаты, люди из бизнеса, которые управляли в прозрачном проевропейском бизнесе, есть кандидаты, которые за границей работают. Из этих 12 людей мы будем рекомендовать троих, Насиров или кому еще необходимо их порекомендовать, для того, чтобы они приняли участие в конкурсе на руководящей позиции ГФС. В частности, мы хотели бы начать с департамента платежей и тарифов, поскольку как мы знаем, много манипуляций проходит именно там. Э -э, ассоциации проголосуют. Эти трое людей, я думаю, будут уже через, два, э -э, через две недели презентованы на, отдельно на сайте э -э, Национальной Рады Украины, на сайте Ассоциации народных волонтеров. Э -э, ну, в общем-то. Расскажи подробнее, что Вы можете, у кого есть желание, да, принять участие в голосовании за Я нет, хочу нет, узнать что нет, подождите, ну, мы сейчас будем говорить о девяти человеках. Как выяснилось, правильно. Мы Большой сейчас на... просто это все от, в открытом доступе находится. А Никто нет, там имеет ничего нет. решения или голос не является. Вот эти тоже важно. Это не кандидаты, которых мы вот представили сразу на позицию. Это кандидаты, которых ассоциации нет, будут вы, рекомендовать. Вы вот вы же выступаете от имени своей ассоциации. Вот расскажите, каких людей вы рекомендуете. Вы хотите, чтобы я описал я писал вам параметры людей, которых да, я обираю? для нас основной параметр – это честность, работа в структурах, которые никогда не были связаны с коррупционными действиями. В принципе, мы ориентируемся как раз… Для меня основной параметр честности – это когда мне изменяет человек жене. Вот и все. Вот такая его честность. Не, ну серьезно, ну вы же говорите, что вот вы делаете… Смотрите, я, я могу прособеседовать кандидата из Укрпочты или из международной компании. Чувствуется разница? Панове, давайте в кулуаре перенесем... Я, я, с удовольствием мы можем один, один на один. Параметры, по, по которым мы отбирали кандидатов, также будут на сайте, вы сможете ознакомиться. Я не хотел бы тоже на этом акцент ставить. Почему эта презентация, пункта нет, не могли бы пару раз? Дальше. Дальше. Э, вот, собственно, выбрать человека мы можем. Человек придет на позицию руководителя департамента. Но какая гарантия того, что этого человека будет полномочия на данной позиции? минимум гарантии по примеру когда господина Лекарчика назначили уже руководителем санатория Днепро, уже не говорим что у него не было полномочий на его позиции в конце. Мы понимаем, что это бессмысленная затея, если мы будем действовать только таким образом. По опыту Министерства обороны мы имеем, по-другому, мы в Министерстве обороны, как волонтеры, имели опыт создания громадской рады. Это не, не та громадская рада, которая объединяет тысячи людей или сотни людей, которые собираются устраиваться устраиваются Это волонтерская рада. В волонтерской раде есть несколько представителей, несколько лидеров, которые вели э волонтерское движение в своих организаций. Собственно, эти люди наделены полномочиями, соразмеримыми с полномочиями заместителя министра, и они способны принимать участие как в конкурсной комиссии, они имеют полномочные реальные голоса при голосовании за кандидатов. На данный момент назначение на любые позиции внутри ГФС происходит сугубо людьми, которые находятся в ГФС. Мне кажется, громадские бизнес, в первую очередь, имеет право принимать участие в этом голосовании. И мы хотели бы, чтобы была создана экспертная рада при ГФС, в которую будут входить представители ассоциации или руководители ассоциации, и которые будут со стороны громадскости подтверждать, что этот кандидат действительно был выбран на конкурентных засадах, либо же он действительно не кандидат, потому что он провалился на собеседование. Тогда не будет повода и у госслужащих, и у господина Насирова говорить, что мы выбрали этого человека, потому что он был наиболее достоин. В идеале пусть будет половина людей из бизнеса, половина людей из госслужбы. Я вам расскажу, как приблизительно происходило проходил наш конкурс в Министерстве обороны. Собирается 5 представителей или 6 представителей от госслужбы и два человека от, от нас, от волонтеров ну, они своим большинством пережимают наши голоса. Нам было тяжело, в частности, отель Эльвласта пошел человек, который не имеет опыта работы даже в сервисном бизнесе, я уже не говорю про то, что работа в отеле. А люди, которые имели непосредственно этот опыт, не смогли пройти по формальным признакам. К чему я подвожу? Мы поделились только что нашей инициативой, по сути сейчас мы развиваем две инициативы. Мы ищем людей, которые готовы занять данные позиции, которые способны показать результат, а результат они в бизнесе показали, работая в прозрачных условиях, которым тоже наболело. И второе, мы пытаемся создать условия, когда у этих кандидатов будут реальные полномочия, а не те условия, в которых ставят их тот или иной руководитель. Спасибо вам. Если у других ассоциаций, возможно, кто-то из ассоциаций, которые не знают еще об этой инициативе, есть желание принять участие в голосовании, сознакомление с кандидатами, я оставлю свои кандидаты, контакты организаторам, вы можете подойти, и мы сможем проговорить, когда будет голосование и каким образом. Спасибо вам, успехов. Ну, вообще вот Да, да, да. Я закончу просто касательно участия в форуме. Да? значит, первое, все знают, что коррупция есть в ГФС, она реанимировалась в большем объеме, когда назначили Насирова. Гена Романенко рулит на всех таможнях в ресторанах и в других своих офисах, проводит интервью вплоть до сегодняшнего дня. К чему я это говорю? Потому что теневая, теневой оборот в ГФС денег есть. Эти деньги не в бюджет. Крышуется ли это Яценюком, я не знаю, но я не могу себе поверить, чтобы те деньги, вот суммы, или карчук заявлял, что 3 миллиарда гривен ежемесячно собирается в ГФС. Только таможни, которые идут покровителям этих схем. 3 миллиарда гривен Гена Романенко потом раздает, не знаю, или Корчуку, Яценюку или еще кому-то. Деньги есть. Я бы хотел, чтобы мы в резолюции нашего форума, лица помимо, если вы не против поддержать мою петицию, Касательно отставки на сервое и расследования его незаконной деятельности, обратились к посольству Евросоюза, да, Еврокомиссии и Соединенных Штатов Америки, которые нам, как я понимаю, дают больше всего денег, чтобы они эти денег не давали нашему правительству, потому что деньги в государстве есть, они деньги воруют, а если они дают деньги, то чтобы давали деньги на целевые программы, принимая участие в их реализации. По-другому я, ну, я не понимаю, ну Разве что пуля в лоб или еще какой-то такой метод, который, о котором можно много говорить, но мало действовать. Но я считаю, что это реальный механизм того, чтобы добиться и к нашему правительству. Эти организации задали вопросы. И хотел бы к Нордепам обратиться, попросить вот в Одессе. На прошлой неделе было две акции с активистами, касательно незаконных действий таможни. Первое – это перекрытие отдел... зоны таможенного оформления одного евротерминала, вторая – это пикетирование э, таможни. Вы все знаете, когда приходит вы выходит инспектора и чуть не плачут, говорят: «У нас такие команды, друзья, народные депутаты. Почему вы не перекроете носирование у него в кабинете? Просто закройте его, пусть он не выходит, не ест, не спит, заставить работать как-то». Но зачем делать? Э, Давать повод вот активистам, которых потом арестуют, у них заведут уголовные дела и все такое в этом духе. Пожалуйста, подключайтесь и активней. Не надо тут рассказывать, как вам тяжело. Бизнесу и людям гораздо тяжелее. Эти все постановления, которые презентуются Кабмином как хорошие, да, 724-е. С одного кармана у пенсионера берется 10 гривен, в другой карман ложится один. И правительство в глазах пенсионеров хорошее. Но вы же это знаете. Поэтому большая просьба организаторов форума включить возможность э, моей петиции в резолюцию и обратиться к тем основным нашим донорам, которые дают прийти суд деньги, чтобы они эти деньги не давали. Спасибо. Дякую вам за креативный выступ.